Марокканський півзахисник Динамо ЮНЕС Беланда повернувся з відпустки і прибув на збір вже після його початку. Разом з іншими легіонерами ЮНЕС отримав на кілька вихідних більше, адже він, основний гравець своєї національної збірної. Ще 6 червня Беланда захищав кольори Марокко в матчі проти росіян. Ну, к сожалению, мы не попали на чемпионат мира сейчас, поэтому сложно сказать, как далеко мы могли бы зайти. Что касается матчей за национальную сборную команду Марокко, хоть мы и проиграли два матча, но все равно я считаю, что, это, что мы провели позитивно все три матча. Сейчас новый тренер, и нужно, чтобы как все вещи стали на свои места, чтобы он сладил команду. После двухдневного перепочинку Инес Беланда прибыл до Киева, после чего сразу вырос до табора команды у Австрии встретили очень хорошо. Можно уже сказать, я почти наполовину украинец а в этом плане. Ну, да, немножко смеялись мои прически, потому что чуть-чуть как не хватает волос, надо, чтобы немножко подросло. Уже с первого дня на сборе пивзнахисник пометил изменения в тренировочном процессе и подходит до работы. Да, естественно, мне это нравится, так же, как и другим игрокам это нравится. Всегда лучше бегать с мячом, чем бегать просто. Ребров, он из поколения новых тренеров, и он, я так считаю, больше понимает, что нужно игрокам, и поэтому он подбирает тренировки, соответственно, в связи с этим. Также я видел, они ввели небольшую, как скажем, систему оценивания тренировок, что показывает, что действительно тренерский штаб хочет видеть, действительно ли подходит то, что они делают. И делать это на максимум. Цель одна, та, которая была: выиграть чемпионат, занять первое место. Когда президент, мы подписывали контракт. Цель была единственная построить хорошую команду, завоевать чемпионство. Поскольку уже до, на протяжении многих лет, насколько я знаю, шахтер занимает первое место. То есть мы выиграли Кубок в этом чемпионате. В этом году было бы хорошо, что если бы мы выиграли чемпионат и Кубок в следующем, также есть суперкубок. Вот, собственно говоря, цели. Для досягнення цели на цей сезон Беланда готовий працювати на повну силу і показувати свою кращу гру, фрагменти якої ми могли бачити в кінці сезону минулого. Наверное, в первую очередь это доверие тренера, которое появилось, доверие Реброва, он в меня поверил, ну и, соответственно, это прибавило мне лишние мотивации как раз в матчах с такими вот украинскими грантами, скажем. Потому что, когда был главным тренером Блахин, я знал, что он может меня поменять и в перерыве, и на 30-й минуте, и на 60-й минуте. То есть не было уверенности в себе. Я прекрасно знаю свои лучшие качества, люди знают мои лучшие качества. Ну и вот что получилось в итоге. Для досягнення результату у футболі потрібні злагоджені командні дії і порозуміння між гравцями і тренерами. Професіональні футболісти мають виконати всі рішення головного тренера, але якщо вони розуміють причини цих рішень і підтримують їх, то це буде тільки краще для команди. Прикладом цього є заміна Беланди у фінальному кубковому матчі. Да, естественно, тот эпизод был нормальным, потому что это был уже конец матча, 85-я минута, мы выигрывали и нужно было выпустить игрока более защитного плана, так как мы с Гармашем отбегали уже весь матч и достаточно подустали, и это была логичная замена. Естественно, тут, тут вообще никаких вопросов нету, но когда, например, тебя меняют, там, скажем, на 60-й минуте или в перерыве и ты не понимаешь даже почему то это не совсем правильно. Я как бы за справедливость, я против несправедливости. Если случается вот такая ситуация, когда все обосновано, нет совершенно никаких проблем. Когда сам понимаешь, что, допустим, я не вытягиваю на полную, естественно, когда тебя меняют просто так, то я в один определенный момент это уже накипает и ты не можешь сдержать эмоции. Да, естественно, это совершенно нормально, если это поможет команде, все-таки футбол это командная игра. Если, он подойдет, э, если тренер подойдет и скажет, вот, нужно сделать так, так, потому что это там тактически, что... да, естественно, я это пойму, но когда, допустим, тебя меняют первый, второй, третий, четвертый раз в одно и то же время, причем первого, не совсем понятно, и в определенный момент это уже как бы поднадоедает. Если раз, два, ладно, ну три, четыре, это уже перебор. На старт сезона чекают не только вболевальники «Динамо». Дружина і маленька дитина Юнеса Баланди теж чекають на його повернення зі зборів. В Україні, в Києві, так. Да. Это наш дом пока.